всегда есть чьи-то ручки. Ручки — это церковь, потому что церковь и мы являемся телом Иисуса Христа. Аминь. И когда мы это игнорируем, не понимаем проблема, потому что это является начатком учения Христова. Аминь. И потом 13 глава, сначала давайте прочитаем в Антиохии, в тамочной церкви были некоторые пророки и учители, Варнава, Симеон, называемый Нигер, и Луций Кириянин, и Мананиил, совоспитанник Ирода, четвертовластника, и Савол. Савол это Павел. То есть он еще далеко не в той позиции, хотя у него было призвание, больше 10 лет назад он получил, и он пробовал служить, что-то не получается пока. Когда они служили Господу, и постились, Дух Святой сказал, отделите мне Варнаву и Савла на дело, к которому я призвал их. Тогда они, совершив пост и молитву, и возложив на них руки, отпустили их. Аминь. То есть мы видим, оказывается, через возложение рук, то есть через присутствие людей, через одобрение церкви, через одобрение людей Божьих, святых людей, что-то происходит. А если точнее сказать, то это не что-то происходит, а Бог движется, то есть Бог это одобряет. И для тебя, может быть, это какая-то вещь, а для Бога это не вещь. Бог смотрит, как ты относишься к вещи этого человека. Для тебя это может быть руки, а Бог смотрит, как ты относишься к этим рукам. Для тебя это просто, может, люди, а Бог смотрит, как ты относишься, потому что это его церковь. Поэтому всячески мы можем видеть, возложивают руки, бесы уходят. Возложивают руки, Дух Святой сходит. Сила Божья приходит. Власть Божья приходит, возложивают руки. Помазание Божье приходит. Да? И все, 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 что читаем в Библии, оказывается, везде идет возложение рук. И человек принимает активное участие. Мы не можем выбросить человека. И это бесовская ложь сатанинская, когда я верю в Бога и мне не нужен кто-то.